Так, добрый вечер. Несмотря на то, что у нас опять карантин зимой, Сота Метал представляет модель дровницы Сота 4.0. Если кто помнит, в прошлом году мы показывали нашу третью модель. Вот она отличается тем, что состоит из двух половинок и вот используются такие вот замочки, защелки. Да? Модель всем полюбилась, но сразу скажу, минус ее в том, что она при больших заказах, когда люди заказывают там 5-6, когда вы заказываете 10 сот у нас, то получается достаточно объемная посылка, и службы доставки берут достаточно большой стоимость. Ну, кого-то это смущает. Вот. И все-таки вести, когда вы заказываете на 10 сот, допустим, большую пирамиду, вести 5 коробок, как бы не каждому удобно в какой-то обычной стандартной машине. Да? Поэтому мы сейчас потихоньку переходим к новым моделям. Это называется вот такая вот модель. Хочу сразу обратить ваше внимание для сравнения. Вот чтобы всем было наглядно, сколько занимает одна новая модель и сколько занимает одна сота старой модели. То есть за вот этот вот объем мы теперь будем в 3 раза больше укладывать сот. Соответственно, теперь для того, чтобы, если вы закажете, допустим, на 10 сот, то вам нужно будет всего 3 коробки вместо 5. То есть практически в 2 раза меньше. А может быть даже и в 2 мы можем сам. Так, теперь расскажу о плюсах новой модели и ее, возможно, каких-то минусах. Значит, вы получаете ее вот сложенную из 3 половинок. Раньше у нас было 2 половинки. Сложить немножко будет, наверное, вы потратите чуть-чуть больше времени. Но зато вы получите полностью сложенную соту без каких-либо вот швов, которые мы видели раньше. Да, раньше у нас было вот так вот. Складывалось, конечно, раньше очень быстро, да? Ставили защелку. Ставили защелку. И готово. То есть вот так вот складывалась сота. Сейчас немножко сота складывается по-другому, новая. Теперь мы складываем ее таким вариантом. Сейчас я продемонстрирую, как сложно. Для всех, кто будет заказывать новые соты, хочу, чтобы вы увидели, как это делается. То есть вы берете 3 половинки, вставляете их. И вот у нас такие петелечки здесь есть внутри. Вот, их нужно крутить. Вы получаете в комплекте 2 варианта. Либо вот будут идти 6 болтов М6 таких коротеньких, либо будет идти винтик М4. Их будет идти 12 штучек. То есть либо вы будет модель вкручивать нужно вот так вот винтики быстренько. Смею вас уверить, винтик крутить отверткой намного быстрее. Хоть их и в 2 раза больше. Ну, у меня, допустим, сейчас на примере модель с болтом. Я вам покажу, что это все не настолько долго, как кажется. Значит, берем болт и вкручиваем. Я нажимаю. Собственно говоря, вот мы и сделали тоже данную соту, вот, тройную. Называется дровница Сота 4.0. Вот. В прошлом году была 3-я серия. Смею вас уверить, данная сота, те, кто покупали у нас раньше соты, допустим, на защелках или вообще еще первые соты, то есть она полностью совместима со старыми моделями. То есть ничего, скажем так, ничего несовместимого нет. Это как модель
общем, универсальная модель, то есть внешние ее изменения практически, их практически нет. Я сейчас еще одно изменение вам покажу. Так, значит, я одну сторону собрал, теперь нужно сделать то же самое с другой стороны. Не страшно. Теперь я беру собираю вторую сторону. То есть, если вы будете собирать первый раз, ну, я думаю, 5 минут потратите, да? Ну, это первую соту. Если вы будете собирать их уже несколько, то следующую вы соберете за 3 минуты, последующую за 2. Ну и в принципе в среднем 2-2,5 минуты вы потратите на соту. С учетом того, что соту мы собираем с вами, как правило, раз и надолго, вот, то я считаю, что это выгодно. За сэкономленные деньги на перевозке, да, вы можете лучше, как говорится, за эти деньги купить либо еще одну соту можно купить, да, либо, ну, я не знаю, там в общем, сэкономленные деньги лишними не бывают. Так, я уже финиширую. Теперь мы уже затягиваем болты хорошо. Если у вас будут винтики, то у вас 2 дырочки, вы просто их хорошо затянете отверточкой. У кого есть в хозяйстве шуруповерт, то затянете шуруповертом. Я в дальнейших роликах покажу модель с винтами гаечных дрядлов. Ну, потому что, как правило, шуруповерт сейчас есть у многих, и им, ну, значительно проще, чем ключом крутить. Все, вот я собрал, видим, то есть, что у нас ничем не отличается от соты, которая у нас рядышком. И для тех, кто сомневается, вот показываю полосных дырочек. То есть соединяться мы можем точно так же, как и раньше. Благодарю за внимание. Заказывайте соты, дровницы от Сота Металл. Экономьте на доставке и будьте здоровы.